Так, ребят, следующим комплектом у нас зашли 17 диски и один ремонтный 16 диск. Диск отпесочили, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Все диски будем красить основной цвет, светлый европейский графит. Финальным этапом диски скроем порошковым лаком. Прошел у нас цикл печи, диски выехали по черной грунтовой подложке. Сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Дальше диски будем скрывать порошковым лаком. Прошел у нас очередной цикл печи, диски выехали под основным цветом. Сейчас идет процесс нанесения порошкового лака. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат комплекта 17 ремонтных дисков и одного 16 диска. В основном цвете светлый европейский графит. Все получилось хорошо, подписываемся на наш канал.